пришел в нашей форме, в пиксельной, разговаривал по-украински. Говорит, я пришел, я там в соседний рот и пришел вам помахты там, хлопцы. Ну и пока они разговаривали, короче, он двоих убил. А, третий наш пока за автоматом потянулся, он убежал. Не поймешь, где свои, где чужие стреляют. Ну именно вот грохот, не прекращающийся, снаряды вот это, летают, дроны. Ух, это поначалу такое пекло было, жесть. И вот когда ты берешь, оно настолько липучее, что не дай бог тебе там потом прикоснуться куда-то. Товарища из батальона, ампутация пальцев, сразу двух на руке. Я понимаю, что война уже всех задолбала, все устали от нее, но, но пока этот урод будет у власти, ну, война не кончится, я так скажу. Он никогда не оставит нашу страну в покое. Понимаешь, я же приход просто поддержку кого? Первое, минометники, помогите, там пулемет не дает жизни, или там техника какая или там пушка по ним работает, или вообще, ну, поддержки требуют. Ну, кто? Первые минометники же. Потом, если мы уже не достаем или не справляемся, мы уже зовем старшего брата. Тогда артиллеристы уже пушкари лупят. Снарядов не хватает. Не хватает. Хотелось бы больше. Да, идти. конечно, хотелось бы так накидать, чтобы... Короче, рассказывал Андрюха, же заводят двоих, 23, а второму там, ну, постарше уже. Это еще 23 года, пять раз судимый уже, короче, там бабушку кочергой бил, короче, посадили его там в тюрьму. Пошел на СВО, на вот это, сдался в плен, короче, и просит. И у нас там один парень, добрая душа, Набрал его сестру, типа по WhatsApp, там, ваш в плену, там, этот, берет трубку, папа готовый у него, там, ах вы, ублюдки на нас, там, у тебя сын, говорю, в плену, дурак, это, короче, неисправимо, я понял, все, обматерил нас ног до головы, да, говорю, пацан, ну, что, позвонил, нормально, доволен, ну, и все, в общем. А второй, да, сознался за деньги, пришел, ипотеки, все дела, сказали, или квартиру заберем, или иди служить. Ну, короче, а хотя бы короче. правду сказал, да. Позиция у нас была там на Донбассе, короче, переходила из рук в руки много раз, и там такая рельеф местности, лески, ярки, короче, там заблудиться, расплюнуть вообще, и там буквально свернул 30 метров, уже другая позиция. Ну, и эти шли, короче, наши сидят в линдаже, там все ж, ждут <laughs> кацапов. Говорит, поворачиваюсь, идут с нашей стороны четверо. Обошли, Чем да, ночью как-то обошли, говорит, крены вас знает, Идут четверо, запрыгивают в окоп. Мы же, кто такие? Свои, скажи, понял. А двое на суржике, слышу, разговаривают, ну, как и наши. Ну, короче, я им, говорит, фонарик кому-то вот клац на руку. Ну, там шеврон украинский, добрый вечер. Ну, они все, говорит: никто не стрелял, там ничего, сдались в плен. Два ДНРовца, два русских, короче, вот. Заблудились, не туда свернули, пришли в гости. Хотя был один случай, ну, нехороший тоже. Пришел в нашей форме, в пиксельной, разговаривал по-украински. Говорит, я пришел, я там в соседний рот и пришел вам помахты там, хлопцы. Ну и пока они разговаривали, короче, он двоих убил, а, третий наш пока за автоматом потянулся, он убежал. Короче, денейровцы переодеваются в нашу форму, ну, по-украински балакают, они же там, ну, как бы. И вот, подходят в упор, там, предлагают помощь какую-то, ну, короче, вот так. И опять же знаю, кто да. рядышком стоит, да, да, против в да. взвода, кто рядом стоит. Аппараты тут... прослушивают, позывные это могут сказать, от кого пришел даже там. Так что, ну, такое дело. Такая плотность стрельбы, именно не поймешь, где свои, где чужие стреляют. Ну, именно вот грохот непрекращающийся, снаряды вот это, летают, дроны. Ох, это поначалу такое пекло было, жесть. Ну, у нас батареи потерь не было, а батальон понес потери у нас. Крепенько там пехоту потрепала нашу. Выстояли, в общем, нас даже хвалили. Мы один из немногих батальонов, кто забрал всех своих раненых и полеглых, так сказать. Они тогда пытались еще через реку там в одно село там через камыши тросы натягивали, короче, он и понял. Mm -hmm. Через реку и по тросам как-то там перебирались. Ну, мы эти тросы с дрона высекли и туда им Навалили, короче, их уже нету, грубо говоря, так. А про плод, я теперь, ну, про что ну, пыли, какие-то сбиек сколотили из досок, из фанерованы с палками и переправляются. Там речки, той, ну, я не знаю, метров 20, может, в лучшем случае 15. Ну, я не знаю, это таким отчаянным надо быть, чтобы такое делать. Цель не 41-й, оно видно же все там, сам же ж понимаешь, как оно. И что, прямым прилетом, ля, буль-буль-буль-буль, все там, все. <laughs> ну что, они же в а речка там глубокая, кстати. Хоть и, ну, небольшая, там глубины метров пять, то и десять. Потонули все. Потонули майже все. А кайфуть говно не тоны. Да то. Не то. <laughs> потом слывай. Туда потом на раков поедем. <laughs> Прикормим. Телефоны могут там барахло всякое намазывать и разбрасывать вблизи, ну, в линии соприкосновение. Вот за фронт, там где-то в леске могут набросать, чтобы местные ну, трогали. И там такая химия, она как лак, как алия, такая липкая, что ветром она не сдувается, понял? Ну, вот дрон летает, там же ветер его обдувает, оно не сдувается. И вот когда ты берешь, она настолько липучая, что, не дай бог, тебе там потом прикоснуться куда-то, Короче, ну, у товарища из батальона ампутация пальцев сразу двух на руке. Это, руки, что... это буквально через пару часов где-то. Вот оно на глазах там разъедает кожу, мясо, даже кости, короче, ну там ужасная, в общем химия. А говорят химического оружия нету, да? Потом разбрасывают над позициями такие как поплавочки, типа такие кусочки пластмассы, они светятся, понял? Только, ну, глазами их не видно, когда светятся. А камеру телефона наводишь, они светятся как-то. Тоже какая-то иллюмисцентная вот эта вот движуха. И они шо, шо артиллерию наводят. Вот дрон засек там линию окопов наших, рассыпал. А потом эти с дрона, с орлана смотрят и корректируют артиллерию. Вот так, ничего вот так. себе. Еще у них появилась сейчас новая фигня, как э -э, зонд, который погоду меряет. Знаешь, mm -hmm. этот, что высоко запускают. Я тоже фотографию тебе скину. Запускают, он походу на веревочке висит. И висит высоко, и у него лазерный луч зеленый, короче. Может белый, может зеленым светить. И вот если он засек кого-то, он будет лупить сейчас рта туда. Ну, будет наводить артиллерию. Вот. И он очень-очень высоко, его очень трудно заметить. У так. вас дрони высточает? Ну, у нас выстачает, но, конечно же, хотелось больше. <с> Мы всегда рады. <с> хотелось <с> бы <с> больше. Конечно, хотелось больше. Конечно, есть траты и в технике. Ну, пытаемся как-то заменить. Пытаются парни даже сами сбрасываться, какие-то запчасти покупать. Понятно, что Не вистачає машин, як завжди, не вистачає запчастин, не вистачає. Ну, викручуємося якось. А я пам'ятаю, ви збирали на авто для свого автобуси. І зібрали ви тоді, так? Да, да, так, да, благодаря людям спасибо большое, із Липової долини, із Сум, і з рамнів, ну, із з нашої Сум сумщини. Багато людей відкликнулося, допомогло буквально там, в короткі сроки. І зібрали ви да, на авто. Да. Ми ще там заливали трошки коштів, ми придбали там резину ще. Ну, на другую машину, ну в общем, так, потому что минуют Они лепестками посадки и вот буквально перед моей отпуской опять машина наехала, оторвала колесо, короче. Слава богу водитель целый, но а машину -то, опять да, да. чинить. Машина это как расходные материал и надо, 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 и надо. То-то ломается, то-то ломается, то-то надо. И понятно, что оно не все выделяется в армии, армия и так понятно, что с последних сил пытается как-то там все перекрыть ну тримаемся пока что да они пришли нас убивать как можно ну, с ними договариваться о чем то ну вы серьезно ну они пришли разграбили страны, выжили, поубивали детей кучу женщин изнасиловали разграбили все а теперь еще какие то переговоры с ними ну о чем с ними можно говорить ну я понимаю что война уже всех задолбала все устали от нее ну это, ну, они только и ждут, чтобы сейчас, чтобы мы первые начали этот диалог, потому что пока ну. этот урод будет у власти, ну, война не кончится, я так скажу. Он никогда не оставит нашу страну в покое. Ну, а как ты думаешь, вы, вы, переговоры не потребны, да? Да, переговоры потребны, но, понимаешь, все войны рано или поздно заканчиваются переговорами. Как, ну, не крути, так Почему их раньше тогда не провести? Вот что сейчас? Налупили кучу народу, озлобили друг на друга. И как это? Я не просто не представляю, как это сейчас будет выглядеть. Возможно, есть какие-то там пути решения, но я ну, не представляю, как это. Как оно будет, это самому Богу известно. А пока отремаемый.